Вот. Вы меня уже знаете. Я преподаю уроки в этом школе. Биология с 5 по 8 класс. Вот, по программе Соне. Вот. В каждом году я даю открытые уроки. В уроках преследую три цели. Обучающую, развивающую и воспитательную. Эти цели я достигаю с помощью различных форм и методов например, лекция, беседа, работа с книгой, наблюдение, работа с микроскопом, групповая работа, создание проблемной ситуации, работа таблицами, различные методы проверки знаний и многое другое. В последние годы все еще используют средства и не только при подготовке уроков, но и при их проведении на различные этапы учебного процесса. Из форм организации учебно использую урок лабораторную и практическую работу, экскурсия, урок игра, урок лекция и уроки с применением ИКТ. В ходе работы я применяю равноуровневые и индивидуальные задачи, как для более сильных учеников, так и для более слабых. Для организации самостоятельной учебной деятельности ставлю задачу, объясняю ход работы и даю вопросы, на которые С этим заданием тоже ребята очень хорошо справляются. Кроме этого даю индивидуальные задания по поиску интернете информации о данном уроке или по поведении в теме, определенной вот. еще. А для повышения интереса к предмету на обучающем уроке провожу игры или ввожу элементы игры в виде кроссворды, головоломки, загадки. Тоже очень помогает для повышения интереса к предмету учащихся. Последние три года работы над темой использования ИКТ при обучении биологии младших классов и продолжаю работу по накоплению дидактического материала по биологии, в основном в виде тестового задания по нескольким вариантам, в том числе разного уровня. В этой работе моим незаменимым помощником является компьютер. Считаю, что это направление моей работы позволяет постоянно повышать свою Квалификации чекат в новую со временем собраны и обработанный дидактический материал успешно в урока. Вот <coughs> эти методы, которые я использую урока, мне очень помогают для реализации самостоятельной учебной деятельности, для реализации творческих возможностей и для повышения интереса к предмету учащихся. Вот. На этом я освою. उसका